1 апреля. Северно-степной Крым. Стал я подветренной стороны. Хочу показать. Какая пылюка вон стоит, ужас. И вон уже персик, походу, зацвел. Надеюсь, видно будет, не отсвечивать. Пчелы отлично работают. С подветренной стороны нормально, а там он ужас. Там он рыбхоз. Бывший, будут его опять восстанавливать. Там вообще пылюка стоит. Вот ложбины, где идут, там понад речками, в общем. Там пыль вообще страшная. Она с холма сдувает. Город вообще не видно. Из-за пыли. Чем облако пыли окутало. Накрыло. Мне просто холм меня сдувает с холма. А вот в низинах, где ниже, эта пыль вся скапливается. Такой вот жестяк. Трава какая-то с трудом пробивается. Без влаги. Ну, она фрукта уже начала. А вон миндаль цветет. Вон там я вижу, миндаль цветет белым. Миндаль зацвел. Персик зацвел. Сейчас абрикос, слива пойдет, абрикос. В общем, все это дело пойдет цвести. Это так.